Приехали сегодня с Игорем на Рефтинское водохранилище. Далеко не получилось пройти, так как там уже плохой лед. Но все, смотрите, что будет клевать. Я, если честно, скептически отношусь к этой рыбалке. А если что-то поймаем, то это будет большое везение. Так, и вот время уже почти 10 вечера. И первая рыба у Игоря, естественно. У лунки уже? Да, а, фанера. За верхним крючком, наверное, цепануло. Ни хрена себе! Не, она взяла на верхнем на самом деле. Да? Да. А что насажено там было? Мормыш на верхнем крючке. А какой? Зеленый. Обычный, да? Да. Ну что, покажи. Главное, чтобы она не начала прыгать, то все в леске. А первая рыба? А вот и моя первая рыба. Судачок вот такой вот. Знает, что он не один был. Ну такой крупный один. Ну не такой крупный, как один. Это мелочь какая. Вот это добротный. Ну вот, полюбуйтесь, как Игорь ловит всякую мелочь. Такую мелочь. Гигантских рыб Рефтинг. Добротный окунь. Что если написать отчет там, покатал 10 сочетных усатых и ни одного не вытащил? Я думаю, что ты дурачок, наверное. Так поначалу давило сильно. Что-то. Значит, что сом раздавило. А кругами ходит. Сюда. Какой мудак запустил на рефт судака? Экологическое равновесие нарушено. А ты понимаешь? Да. Ах, судачина красавица. Итак, вот практически весь наш улов за сутки рыбалки на Рефтинское водохранилище. Точнее, это даже не наш общий, а улов Игоря. За ночь был пойман один лещик. Утром я поймал судака, и потом судака поймал Игорь. Далее, ближе к берегу, у острова, на небольшой глубине, поклевали окуни и одна плотвичка. Вывод. Рефтинское водохранилище, говёный водоем, на котором никогда не клюет у меня.
И я сюда, скорее всего, больше не поеду. Но он реально говёный водоем. Я сколько раз тут рыбачил, все время какая-нибудь шляпа. Так, ну это еще не конец рыбалки, судя по всему. На мою удочку что-то клюнуло. А что там такое? А там червь. Там, по-моему, подлещ. А червь? Сом? Нет, лещ на червя. Лещ прямо? Да. Ах, он сошел. Я его почти схватил. Все, часам. Это же не фирменная, это подделка. Лещ был упущен в самый разгар битвы. Но он клюнул, и это радует. На червя.